На оси колес располагается 16-зубая шестеренка, на которую опирается клин. Этот клин подпружинен резиночкой и позволяет шестеренке крутиться только в одну сторону. Из-за ограниченного места в модели и возможности установки храповика только между моторами, а пространство между моторами занимает всего 1 студ, связь клина с резиночкой осуществляется через лютый кинематический ужас с шаровыми пинами и целой цепочкой коннекторов. Чтобы отключить храповик для старта, клин снимается с шестерни с помощью пускателя, который по сути представляет из себя простую скобу, задвигающуюся в модель и приподнимающую клин с помощью баров. По сути своей очень простой механизм, но есть небольшой нюанс. Присутствует большой износ одного коннектора на клине. Он просто стачивается со временем шестерней, но зато с каким же кайфом оно работает.